И ты все еще любишь его? Он делает меня тем, кто я есть. Я познакомился с ним в 5-м классе. Я очень грустил. Тебе больно? Ты в порядке? Весь в соплях и в слезах. Такой уродец. Ждал я до утра, у подъезда ожидая тебя. Приходи, если захочешь поплакать, я буду здесь. Прислонись ко мне, просто смотри на меня, позволь быть с тобой, не грусти. Я обтяну из-за тебя. Ты расскажи про нас всему свету, как нес тебе цветов я букеты, как ждал я до утра у подъезда, ожидая тебя, ожидая тебя, как слезы проливал. Они оба кретин, и я так устал. Зачем ты так со мной? Не приеду и руки разбивал. Я об стену из-за тебя. Почему ходишь за мной? Тебе больше нечем заняться? Мне тут нужен мальчик на побегушках. Работа твоя. Что ты несешь? Ты говоришь, что изменился, может, просто подрос. Твои слова и нотации доводят лишь до слез твоих. Хватит делить мою постель на двоих.